Абхазы в Сухуми на костре сожгли книги, а в Тбилиси грузинские историки были вызваны в Центральном комитете Коммунистической партии Грузии. В начале апреля 1967 года в Сухуми вспыхнули волнения. Отдельные группы абхазов численностью до 400 человек осадили здание Абхазского областного комитета Коммунистической партии Грузии. Они протестовали против издания третьего тома сборника сочинений «Вопросы истории Грузии» грузинского историка, академика Николая Бердзинишвили. В издании была опубликована статья, ставшая неприемлемой для определенных групп населения Абхазии, увидевших в ней попытку отрицания этнической идентичности абхазского народа. В это же время в Центральном комитете Компартии Грузии были направлены требования, в которых сепаратистски настроенные абхазы требовали переименовать некоторые абхазские топонимы в Абхазии, отдавать предпочтение абхазам при прописке в городах, ввести обязательное преподавание абхазского языка во всех школах Абхазской автономной Советской Социалистической Республики, назначать на руководящие должности только абхазов, организовать переселение 200 тысяч потомков мухаджиров из Турции, перевести делопроизводство на абхазский язык и так далее. Абхазы требовали прямого вмешательства Центрального комитета Советского Союза. С этой целью 10 апреля была составлена делегация для прибытия в Москву. В состав делегации вошли доцент Сухумского педагогического института, кандидат филологических наук Тамара Шекрыл, молодой писатель Джума Ахуба, народный артист Грузинской Советской Социалистической Республики Азиз Агрба и другие. Обстановка еще больше накалилась, когда собравшиеся в Сухуми абхазы разожгли костер и сожгли им доступный весь тираж третьего тома сборника сочинений академика Николая Бердзинишвили. По поводу этих протестных выступлений уже 14 апреля 1967 года состоялось внеочередное заседание Бюро Центрального комитета Коммунистической партии Грузинской Советской Социалистической Республики, на которое были приглашены ведущие ученые, академик Георгий Церетели, академик Георгий Меликишвили, профессора Шатами Схия, Мамия Думбадзе, Ираклий Антелава, Николос Стурва, Мариам Лорд-Кипанидзе и другие. На бюро обсуждались следующие вопросы. Первое – о нездоровых проявлениях в Абхазии. Второе – о серьезной оплошности, допущенной при издании третьего тома избранных сочинений академика Бердзинишвили. Третье – о переименовании некоторых сел Абхазской автономной Советской Социалистической Республики. Доктор исторических наук, академик Мариам Лорд-Кипанидзе, вспоминает события 14 апреля 1967 года. Когда Николай Бердзинишвили написал о том, что Западная Грузия была населена еграми, сванами, абшилами и абхазами, тогда и сожгли его книгу по требованию абхазов. Тогда очень строго расправились. Книга уже была издана и сожгли ее. Кстати, госпожа Нино, жена господина Николая, смогла спрятать один экземпляр и сохранить его. Потом, когда создалось нормальное положение, племянник господина Николая, Деви Бердзинишвили, довольно известный историк и замечательная личность, издал эту книгу с определенными комментариями и замечаниями. Господин Николай сам начал издавать свои труды. Тем временем он скончался. Бабелина Ламинадзе была редактором третьего тома. Вышел этот третий том, и что случилось? Мы все знали, что в общем, Абхазский научно-исследовательский институт языка, литературы и истории имени Дмитрия Гулия не так уж очень по-грузински был настроен, тем более там была одна группа молодежь.
И вот вышел третий том трудов господина Николая, редактором которого была Бабелина Ламинадзе. В нем 2 статьи об абхазах, где абхазы упомянуты так, как остальные грузины. За этим последовало то, что в один прекрасный день перед зданием Абхазского областного комитета пришли и сели абхазы в попахах. Они разожгли огонь и сожгли весь этот том, что они достали и смогли. Они потребовали от власти сжечь этот том. За этим последовало довольно сложное положение, и в Центральном комитете вызвали директора Института истории Грузии Георгия Меликишвили, также замдиректора Николая Стуруа, который отвечал за издательство. Наверное, его вызвали, чтобы требовать ответа от него. Коля Стуруа зовет меня и говорит: «Марика, завтра я иду в Центральном комитете по вопросу Абхазии, пойдешь ли ты со мной?» Я сказала: «Я-то поеду с тобой, но запустят ли меня?» «Ничего, мы решим вопрос с пропуском», — сказал он. Видимо, кроме меня, он поговорил с Ираклием Антелава, Шотой Месхия, Мамией Думбадзе. А в первую очередь была вызвана Бабелина Ламинадзе, как редактор этого тома. Мы пришли в Центральном комитете, но нас не пускают, поскольку на наше имя не были выданы пропуска. Пропуска были выданы Бабелине Ламинадзе и Коле Стуруа. Мы спросили Колю, как нам поступать. Он попросил нас подождать. В это время секретарем Центрального комитета по идеологии был Дэви Стуруа, с которым Коля имел очень хорошие отношения. Дэви очень любил Колю. Поднялся Коля, и через некоторое время раздался звонок в бюро пропусков, были названы наши фамилии и нас пропустили. Нас завели в комнату Дэви Стуруа, и мы сели. Дэви говорит Коле: «Коля, зачем ты этих людей ставишь в неловкое положение? Ты же прекрасно понимаешь, то, что уже принято и решено на бюро Центрального комитета, не будет изменено никем и ничем. И что главное, эти-то будут у меня в комнате, но никто не запустит этих на заседание бюро Центрального комитета. Там стоит человек, который держит в руках список и по списку вызывает всех». Коля сказал ему: «Ты нам так сделай, чтобы эти были занесены в тот список, остальное мы знаем сами». И действительно, сперва был какой-то другой вопрос, а потом встал этот вопрос. Там стоит кто-то и вызывает нас по фамилии, и мы заходим. Впереди идет Бабелина, за ней я, за мной эти мужчины. Я первый раз зашла на заседание бюро. Там длинный стол, во главе стола сидит первый секретарь, Василий Павлович Мжаванадзе, и он орет и кричит без передышки. Он рассерженный и кричит нам: «Вы, историки, привели республику в беспорядок, вы взволновали мне республику». Это было в то время, после того, как мы приняли какой-то флаг. И вот Мжаванадзе кричит и не останавливается. Мы так стоим, и подошел к нам кто-то. У стены по ряду были стулья, и у меня такое чувство. Вот к стенке нас. Вперед первым стал Коля Стуруа, потом Ираклий Антелава, потом я, потом Шота Месхия, а Георгий Меликишвили был вызван как директор Института истории Грузии и был зашедший до нас. Разговаривает Мжаванадзе беспрерывно, не останавливается. Я уверена, что мы тут напрасно, зря находимся, мы не сможем слова сказать. Но Коля все-таки имел опыт партийной работы, и где-то, когда Мжаванадзе остановился, видимо, для передышки, он вцепился. Он встал сразу и, держа в руке свой партийный мандат, говорит: «Я, как член коммунистической партии, с моим мандатом в руке, со всей ответственностью заявляю, что в этой книге нет ничего антикоммунистического, антиленинского, антигосударственного». Коля сел, после него стал Ираклий Антелава. То же самое сказал Ираклий. Вот я сижу, и с этой стороны сидит Ираклий Антелава, с той стороны Шота Месхия. У меня дрожат коленки, потому что я боюсь. Мы все боимся. Чтобы это не было видно, я держу кулаки на коленке, дабы они не тряслись. Я подумала, давай я посмотрю на Ираклия, чтобы хоть немного прийти в себя.
Я посмотрела на Ираклия, и он тоже, как я, держит кулаки на коленке. Тогда я посмотрела на Шата. Он весь белый, в полном смысле этого слова. Я не смогла получить никакую поддержку от этих мужчин. Как только сел Ираклий, встала я. Я тоже обосновала, что в этой книге нет ничего такого, что и раньше не было написано об Абхазии. В этой книге ничего антикоммунистического, антипартийного нету. Главное было это, книга не должна была быть антикоммунистической и антиленинской. Затем зашел Георгий Церетели. Он в это время был вице-президентом Академии наук Грузинской Советской Социалистической Республики. Он занес кое-какие книги, положил их на стол и произнес замечательную речь. Кстати, я очень хотела найти запись этой речи. Я попросила и его дочь тоже, чтобы как-то найти запись, но мы ее не нашли. Он произнес замечательную речь о том, что в книге была написана правда, что сказанное и написанное Николаем Бердзинишвили обосновано таким образом и соответствует действительности по этим аргументам и по этим источникам. И случилось то, чего вообще не бывает в истории Бюро Центрального комитета, как нам потом сказали это. Было вынесено постановление изъять книгу из обращения, объявить выговор Георгию Меликишвили за то, что институт пропустил такую книгу, объявить выговор Николаю Стуруа за то, что он был ответственным за издательство, объявить выговор Бабелину Ламинадзе. Это было постановление предбюро, оказывается, так назывался этот документ. И они поменяли это постановление. Они убрали пункт об изъятии книг из обращения. Тогда этим историкам не объявили выговоры, а дали им какие-то указания. Так что мы тогда выиграли очень большой бой. Я всегда говорю, что мы тоже выиграли, но решающую роль выполнил Георгий Церетели. Вследствие этого книгу не сожгли, а там абхазы сидели на площади и требовали сжечь книгу. На заседании бюро грузинским ученым удалось защитить книгу академика Николая Бердзинишвили, и, несмотря на категорическое требование абхазов, она избежала запрета. На этом же заседании был утвержден указ Президиума Верховного Совета Грузинской Советской Социалистической Республики о переименовании некоторых сел Абхазской автономной Советской Социалистической Республики. Спустя 11 лет после выступления 1967 года в Абхазии вновь вспыхнули волнения. На этот раз абхазы выдвинули ряд требований, которые до этого не озвучивались. За событиями 1978 года последовали существенные изменения в образовательной, культурной, экономической и других сферах, а также в кадровой политике Абхазии.